Горячие эмоции, всегда приятно выигрывать чемпионат. Я его в жизни не очень много выигрывал, хоть и это молодежный чемпионат, но это очень приятно, и таких эмоций ну, я их не могу передать. Все команды радовались, я думаю, это было слышно. Ну, если слышали, конечно, ну, но мы пытались, чтобы слышали все. Так что это для нас, я можно сказать, в этом году большое достижение. Важно было досрочно оформить чемпионство или не, не, не имело значения в каком туре? Это не имело значения в каком туре, что как бы мы знали, что если сегодня победим, то мы станем чемпионами. Ну, каждая игра для нас важна. мы в каждой игре, каждый для себя что-то пытается исправить старые ошибки, научиться чему-то новому. Это не было как... Каждая игра важна для нас. Символически, что золотой мяч сделал защитник, собственно, Чебетенко. Защитники как бы сейчас первой команде очень нужны, ну, в силу определенных обстоятельств. Что бы ты сказал по этому поводу, как бы ты прокомментировал золотой год»? оказался в нужный момент в нужном месте, что тут говорить. Мы всегда тренируем стандарты, всегда центральные защитники идут. Набежал, все правильно сделал, все как тренируем, забил гол, Он большой молодец, я его поздравляю, что, ну как можно сказать, ну, не победный, но ну, победный мяч для нас. А, собственно, что бы ты сказал по поводу миграции игроков в первую команду и что, какие планы для себя лично? Ну каждому дается шанс. Главное доказывать это на тренировках, в играх, чтобы это видели тренера первой команды. Я считаю, что у каждого есть шанс. Главное доказывать и показывать хорошую игру. И все получится. И обратят внимание. И все зависит только от нас. Хотим, если человек хочет, то он добьется всего. Ну и, может быть, завершающий вопрос. Ну, не скучно было с Зарей? Каждый раз вы их как семечки. Да нет, я скажу, не скучно, как никогда на каждую команду пытаемся настраиваться, потому что каждая команда на нас настраивается очень хорошо, всегда дают, любая команда дает бой, так что нам ни с одной командой очень легко не бывает. Так что я не скажу, что мы сегодня были как на прогулке. Как будете отмечать чемпионство? Будет какой-то праздничный ужин там, не знаю, сборник. Да, наш главный тренер сказал, что устроит нам ужин, оплатит. Ну, не знаю, на базе ли или на заправке, но он еще не определился. Так что То есть, насколько было бутылок шампанского, удалось ли заметить? В основном его не выпили, порадовались разлили все все что было на себя на всех так что сильно не, выпить не получилось так что Готовимся на да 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 Спасибо. всего доброго